Уважаемые коллеги, добрый день. Значит, я начальник отдела подготовки и призыва граждан на военную службу Военного комиссариата Республики Коми. Сегодня отвечу на вопросы в ходе вебинара, которые будут рассмотрены. Вопросы у нас первые – это итоги приема выпускников образовательных организаций Республики Коми в профессиональной организации Министерства обороны. Второй вопрос – это права и свободы военнослужащих. Третий вопрос – дисциплинарная, административная и уголовная ответственность военнослужащих. И четвертый – это социальная защищенность военнослужащих и их семей на период прохождения военной службы. Вопросы очень обширные. Я думаю, за час-два я смогу кое-что рассказать, но если более подробно какие-то вопросы у вас будут по определенным темам, то будем более подробно потом раскрывать в ходе следующих вебинаров. Давайте перейдем, чтобы время не тратить, к первому вопросу. Итоги приема выпускников. Ни для кого не секрет, мы когда проводили вебинар до этого, в июне месяце, я говорил, что с этого года правила приема немножко изменены. Если раньше мы собирали, военные комиссариаты собирали личные дела, готовили кандидатов, и потом кандидаты убывали в вузы Министерства обороны. С этого года были приемные комиссии на базе сборных пунктов военных комиссариатов республики и краев, и, соответственно, они принимали экзамены предварительные, они принимали их в военных комиссариатах. Сейчас я немножко остановлюсь. За период 19-20 года в Республике Коми было установлено задание, план, то есть нам план давали. Это более 270 человек. По программам высшего образования 230 и остальные по программам среднего профессионального образования. Значит, в целях выполнения плана военными комиссариатами, соответственно, и с вашей помощью было проведено 401 мероприятие по военно-профессиональной ориентации граждан. Из них тематические встречи 63, дни открытых дверей 8, день призывника 24 мероприятия, встречи с ветеранами и представителями воинских частей 31 мероприятие проведено, посещение воинских частей 1 мероприятие проведено, спортивно-патриотические мероприятия 17, мероприятия с выпускниками гражданами образовательных организаций 72 мероприятия, размещение и распространение агитационных материалов, в том числе обновление стендов, 88 мероприятий, выступления представителей Министерства обороны, сотрудников военных комиссариатов, 67 мероприятий было проведено за 19-20 год, выступления представителей администрации, 28, показ военной техники, 1 мероприятие и показное занятие, также 1 мероприятие. В данных мероприятиях практически охват составил, так скажем, где-то 90% наших выпускников 11 классов. Охвачено всего учащихся, с учетом и девушки, и юноши, 4538 учащихся, 2890 школьников, 863 студента. Из них, из школьников имеется в виду, и студентов, 729 юноармейцев, 56 учащихся кадетских школ. То есть охват очень большой. В мероприятиях приняли участие 41 ветеран, 12 представителей духовенства, 26 военнослужащих, и приезжали у нас 2 курсанта вузов. Они также проводили мероприятия по агитации. То есть рассказывали, как они учатся. Быт в основном. В юнармии в Республике Коми было проведено 16 мероприятий, таких как уроки мужества, военно-патриотические квесты, военно-спортивные игры, экскурсия в воинскую часть, военно-патриотические мероприятия. На территории Республики Коми, все вы знаете, только в 3 городах у нас дислоцируются воинские части Министерства обороны. Соответственно, это немножко... Почему я озвучиваю, что только в 3 городах у нас воинские части? Потому что, как правило, если взять, допустим, Мурманск, Архангельск, у них воинские части, у них очень много воинских частей практически на всей территории субъекта. И они
больше могут провести мероприятий, именно показать нашим ученикам, как проходит служба, что это такое, как обучение проходит, то есть больше у них возможностей. У нас немножко возможностей меньше, потому что у нас очень мало воинских частей в Республике Коми. Но, однако, мы, если по сравнению с ними, недалеко, как говорится, уходим. У нас охват очень большой, то есть стараются все и преподаватели школ довести информацию, и работники военкоматов, и общественные организации. Значит, с участием представителей воинских частей проведено 16 мероприятий, таких как информационно-агитационные беседы с учащимися школ и студентами образовательных организаций среднего профессионального образования, тематические встречи, день открытых дверей, показ вооружения, военной специальной техники, показные занятия. Для проведения мероприятий по военно-профессиональной ориентации граждан из 19 вузов Министерства обороны была направлена рекламно-информационная продукция, разработанная военными вузами. Ну, общее количество, они составляют где-то 310 материалов, они все в основном приходили у нас через сеть интернет. Все мы знаем, что можно сейчас любую информацию по любому военному учебному заведению найти на сайте mil.ru в разделе образования. Там по каждому вузу есть определенная информация. Но они еще и присылают нам данные материалы, мы их стараемся размножать по мере возможности и направлять в военные комиссариаты городов, районов для агитации. Ну, еще один момент, который в этом году, я считаю, что сыграл злую шутку, это все вы знаете, что у нас указом главы Республики Коми от 15 марта на территории Республики Коми с 16 марта были введены ограничения, направленные на противодействие распространению коронавирусной инфекции. Они затронули всех, то есть у нас не обошлось, и в школах были определенные проблемы с обучением, ну и также это все немножко негативно повлияло на отбор граждан в военные училища. В связи с чем у нас количество проведенных мероприятий и охват ими учащихся по сравнению с прошлым годом сократился в 2 раза. Но по итогам работы предварительно было отобрано у нас по Республике Коми кандидатов более 270 человек. То есть цифра хорошая. Из них по программам высшего образования более 230 человек, по программам среднего профессионального образования более 30. Значит, работа выездной группы. Работа выездной группы по предварительному отбору, которая проводилась летом с 15 июля по 10 августа, проходила на республиканском сборном пункте, город Емва. Значит, основные мероприятия, они начались с 9 июля. Представители выездной группы, они приехали, осмотрели все, что у нас есть, необходимую учебно-материальную базу, классы, где будет проводиться профессионально-психологический отбор. Посмотрели базу школ, это спортивный стадион и турник, и 100 метров. Дорожка для бега на 100 метров. В военных комиссариатах, в сборном пункте, в средствах массовой информации по рекомендации выездной группы была размещена информация о сроках проведения и порядке прохождения кандидатами профессионального отбора. Организована была горячая линия. В ходе работы горячей линии у нас поступило 8 телефонных звонков, в ходе которых был разъяснен порядок прохождения кандидатами профессионального отбора на сборном пункте. Требования по противодействию возникновения распространения коронавирусной инфекции во время работы в основном обеспечились за счет обеспечения специальными средствами индивидуальной защиты и дезинфекции, которая проводилась в достаточном объеме. Рециркуляторы у нас были установлены во всех рабочих помещениях. Кандидатам выдавались маски, перчатки для исключения контактов и заболевания. Психологическое и психофизиологическое обследование кандидатов было проведено в подготовленных помещениях. Также там стояли у нас рециркуляторы, им выдавались бланки.
И ребята с утра, приходили утром, с утра до обеда они проходили именно профессионально-психологический отбор. То есть им выдавались тесты, они их заполняли. Результаты тестов в этот же день направлялись в военные училища. Ну, соответственно, военные училища, у них есть компьютеры для обработки данной информации, они уже обрабатывали эту информацию именно в военном училище. Проверка уровня физической подготовки осуществлялась с привлечением учебно-материальной базы средняя школа, общеобразовательная школа номер 1 и средняя общеобразовательная школа номер 2. Я хотел бы выразить благодарность директорам школ за их понимание, за то, что они нам предоставили данную базу. Данная база нами еще была немножко подкорректирована с учетом требований ГОСТов, потому что со стороны выездной группы там были некоторые нарушения, которые мы быстро все это устранили благодаря и школам, и преподавателям. Поэтому я выражаю большую благодарность за то, что была предоставлена данная учебно-материальная база. Во время проведения вступительных испытаний по физической подготовке травм и происшествий не было. Результаты выполнения упражнений, ведомостей также мы ничего не считали. Данные по выполнению нормативов были в этот же день, высылались в военные вузы, и там уже в вузах принимали решение, прошел кандидат или нет. Но хочу сказать такой негативный момент, что я потом озвучу цифры, сколько у нас прибыло на сборный пункт кандидатов. Из этих кандидатов у нас где-то 35% они не сдали пороговый уровень по физической подготовке. То есть, допустим, если сейчас балльная система, начисляются баллы, согласно приказу министра обороны, минимальный пороговый уровень, это, допустим, для подтягивания это 4 раза, то есть это 26 баллов. Вот. Некоторые кандидаты, 4 раз не подтянулись, я так скажу, если прямо. Вот, соответственно, кандидат приезжал, вроде все проходил, профессионально-психологический отбор проходил. Как только дело касалось физической подготовки, как-то приехать и 4 раза подтянуться, поступая в военное училище, естественно, данные кандидаты не проходили, их сразу предупреждали. Кто-то хотел пересдать, но пересдача запрещена, все вы знаете, потому что приемная комиссия все это снимала на видео, то есть там никак, полностью видео, фотофиксация производилась, и это все высылалось в военный вуз именно с теми результатами, которые показал кандидат. В основном это физическая подготовленность. То же самое проблемы были с 3 километрами. 3 километра кому-то хорошо давались, кто, соответственно, заранее бегал данную дистанцию. Я так скажу, из 40 человек 20 где-то не сдало подтягивание, то есть меньше 4 раз подтянулись. 13 человек не пробежали 3 километра, то есть они вышли за рубеж, имеется в виду, того временного показателя, который был минимальный. Там 14-23, по-моему, 14 минут 23 секунды. И остальные 7 человек, они не пробежали 100 метров. Один приехал заранее, зная, что у него там была травма, его не допустили к прохождению физической подготовки. Причем сказал он уже это, когда прошел профпсихотбор, пришел, начали его смотреть, и казалось, что мы не можем его допустить по медицинским показаниям. Пойдем дальше. Значит, группой по отбору кандидатов в вузы Министерства обороны был проведен отбор с 133 кандидата. По программам высшего образования прибыло на сборный пункт 120 кандидатов. По программам со средним профессиональным образованием 13 кандидатов. Вот, соответственно, все кандидаты дальше проходили все вот эти необходимые мероприятия.
документы направлялись в вузы. На сегодняшний день по официальным данным, это имеется в виду по выпискам из приказов, у нас из Республики Коми поступило 29 человек. Но опять же, это не окончательная цифра, она больше, неофициально где-то мы посмотрели, где-то 40 человек. Пока еще выписки к нам идут из приказов с военных училищ. Вот, где-то, будет, я думаю, порядка 40 человек. То есть это те кандидаты, которые прошли. Проведение профессионального отбора было впервые, и оно позволило в среднем увеличить количество кандидатов, прошедших отбор по сравнению с предыдущими годами. Если так по-простому говорить, проще людям приехать сюда и знать уже, поступили они или нет, не убывая куда-то далеко, за пределы Республики Коми, чем выезжать и тоже не знать, сдашь ты там, не сдашь. То есть это время, очень много времени занимает, и, соответственно, очень много денежных средств. Поэтому в этом году, скорее всего, в 2021 году продолжится данное мероприятие, и кандидаты будут также приезжать у нас на сборный пункт. На сборном пункте обеспечивалось питание. Те, которые кандидаты, у кого не было где-то проживать, место проживания, либо еще что-то, также им предоставлялись помещения отдельные, они там спокойно ночевали. То есть не надо было куда-то уезжать, платить деньги, все это было предоставлено. Было принято решение выдавать продовольственный паек. То есть продовольственный паек, он идет на сутки, там первое, второе, третье, то есть там весь рацион был питания. Во-первых, кандидатам было очень интересно. Даже кто сдал, не сдал, прибыл на сборный пункт, он получал продовольственное питание на сутки. По итогам работы, я уже говорил, прибыло 133 кандидата. Практически все сдали. Вот один только у нас не был допущен по физической подготовке. Что еще могу сказать? По отбору кандидатов, в принципе, все понятно было. Проблем, жалоб со стороны родителей, со стороны кандидатов у нас в этом году не поступило ни одного. То есть, в принципе, это означает, что работу мы организовали правильно, сагитировали, кого было необходимо, кто хотел. Многие у нас, где-то человек, наверное, 10 еще, они приезжали уже почти там в конце июля. То есть меняли решение, кто-то узнал от другого, там еще что-то. Они приезжали к нам, мы даже еще не успели там сформировать личное дело, кандидат уже приезжал, он сдавал профессионально-психологический отбор, сдавал физическую подготовку, мы направляли все документы в этот военный вуз, дальше дособирали дело его, отправляли, и ребята ехали туда, уже поступали. По первому вопросу, я думаю, тему я раскрыл, все понятно. В этом году также у нас будет осуществляться набор. У нас уже пришло план задания с разбивкой по вузам. Но опять же, мы набираем во все вузы Министерства обороны, как девушек, так и юношей. На сайте mil.ru есть те специальности, на которые конкретно набирают девушек. То есть, если кому интересно, можно все это посмотреть. Я думаю, вопросом мы в конце перейдем. Сейчас давайте перейдем ко второму вопросу. Второй вопрос – это права и свободы военнослужащих. Очень большая тема, поэтому я буду очень краток. Если, говорю, у кого-то по каким-то вопросам конкретным будут, точнее, по каким-то моим ответам будут вопросы у вас, потом можно будет сделать еще вебинар именно по конкретной какой-то теме. Цель сегодняшнего занятия – это повышение нормативно-правовой грамотности руководителей, педагогов, родителей, законных представителей по вопросам прохождения военной службы. Литература – это Конституция Российской Федерации, Федеральный закон номер 53 о воинской обязанности и военной службе, Федеральный закон от 1998 года номер 76 ФЗ о статусе военнослужащих. Это один из самых
основополагающих законов, который предусматривает права и свободы военнослужащих. То есть там все конкретно расписано. Следующий закон от 1993 года номер 4468 о пенсионном обеспечении лиц, проходивших военную службу. Кодекс Российской Федерации об административных правонарушениях, Уголовный кодекс Российской Федерации, указ президента номер 1495 об утверждении общевоинских уставов вооруженных сил, вместе с уставом внутренней службы, дисциплинарным уставом, уставом гарнизонной и караульной службы. Постановление правительства 941 о порядке начисления выслуги лет, назначения выплаты пенсий, компенсаций и пособий. Давайте первый вопрос, перейдем к первому вопросу. Согласно федерального закона о статусе военнослужащих, статус военнослужащих есть совокупность прав, свобод, гарантированных государством, а также обязанностей и ответственности военнослужащих, установленных настоящим федеральным законом. К военнослужащим относятся офицеры, прапорщики и мичманы, курсанты военных профессиональных образовательных организаций и военных образовательных организаций высшего образования, сержанты и старшины, солдаты и матросы, проходящие военную службу по контракту. И сержанты, старшины, солдаты и матросы, проходящие военную службу по призыву, курсанты военных профессиональных образовательных организаций и военных образовательных организаций высшего образования до заключения с ними контракта о прохождении военной службы. Значит, федеральным законом о статусе военнослужащих главой 2 определены права и свободы военнослужащих, граждан, уволенных с военной службы и членов их семей. Почему я говорил, это основополагающий федеральный закон? Потому что в нем конкретно права и свободы военнослужащих расписаны. Значит, статья 5 гласит: защита свободы, чести и достоинства военнослужащих. Статья 6. Право на свободу передвижения и выбор места жительства. Статья 7. Свобода слова. Право на участие в собраниях, митингах, демонстрациях, шествиях и пикетировании. Статья 8. Это свободы совести и вероисповедания. Статья 9. Право на участие в управлении делами государства и общественными объединениями. То есть каждая статья, она очень объемная, поэтому если я буду каждую статью раскрывать, у нас не один день уйдет. Статья 10. Право на труд. 11. Служебное время и право на отдых. Статья 12. Денежное довольствие военнослужащих. Статья 13. Отдельные выплаты военнослужащих. Продовольственное и вещевое обеспечение военнослужащих – это все права военнослужащих. Право на жилище. Кому интересно, право на жилище, это все вы знаете, что государство гарантирует военнослужащим обеспечение их жилыми помещениями в форме предоставления им денежных средств на приобретение или строительство жилых помещений, либо предоставление им жилых помещений в порядке и на условиях, установленных настоящим федеральным законом, другими законами, иными нормативно-правовыми актами за счет средств федерального бюджета. Норма предоставления площади жилого помещения и общая площадь жилого помещения составляет 18 квадратных метров общей площади жилого помещения на одного человека. Соответственно, если семья там состоит из 3, из 2 человек, и из 4 и более, то 18 умножаем на количество членов семей. Это то, что положено военнослужащему по закону. Право на охрану здоровья и медицинскую помощь. Что касается данной статьи, охрана здоровья военнослужащих обеспечивается созданием благоприятных условий военной службы, быта и системой мер по ограничению опасных факторов военной службы, проводимой командирами во взаимодействии с органами государственной власти. Забота о сохранении и об укреплении здоровья военнослужащих – это обязанность в первую очередь командира. На командира возлагается обеспечение требований безопасности при проведении учений, иных мероприятий боевой подготовки во время эксплуатации вооружения военной техники, при производстве работ, исполнении других обязанностей военной службы. И, значит, по охрану здоровья, именно медицинскую помощь, создаются госпитали военные, соответственно, военнослужащий, он обеспечивается медицинской помощью в военных госпиталях. Либо, если нет на территории, допустим, у нас вот нет в городе Сыктывкаре военного госпиталя,
соответственно, медицинскими службами заключаются договора на оказание медицинской помощи в лечебных учреждениях Министерства здравоохранения, ну, допустим, здесь Республики Коми. Страховые гарантии военнослужащих. Право на возмещение вреда. Военнослужащие и граждане, призванные на сборы, подлежат обязательному государственному личному страхованию за счет средств федерального бюджета. Основания, условия и порядок обязательного государственного личного страхования указанных военнослужащих и граждан устанавливается федеральным законом. То есть каждый военнослужащий государством застрахован сразу, как принят на службу, сразу застрахован. Это военнослужащих касается и по контракту, и военнослужащих по призыву. Следующее право. Право на образование и право в области культуры. Военнослужащие имеют право на обучение в военных профессиональных образовательных организациях, военных образовательных организациях высшего образования, иных организациях, находящихся в ведении федеральных органов исполнительной власти. То есть никто не запрещает военнослужащим учиться, что в военных образовательных организациях, что в гражданских. Ну, соответственно, обучение, если, второе, допустим, как и везде высшее, оно платное и за счет самого военнослужащего, то есть он выходит в отпуск и обучается. Если первое высшее образование, то все за счет государства. Статья 20. Проезд на транспорте, почтовые отправления. Значит, что можно сказать про это право? Это право сейчас есть у военнослужащих, которые проживают в местностях, в районах Крайнего Севера и приравненных к ним местностях. На югах после повышения денежного довольствия данную норму сняли. Она сейчас осталась только для военнослужащих данной категории, которые проживают на севере. На севере, значит, как и у нас местность приравнена к северам. Один раз в год проезд для военнослужащего и одного члена семьи. Один раз в год. Туда-обратно бесплатно. В любую точку России на железнодорожном, воздушном, на любом автотранспорте. Далее есть льготы для определенных граждан. Допустим, участники боевых действий имеют право еще дополнительно также передвигаться к месту отдыха и обратно бесплатно один раз в год. Почтовые отправления у граждан, призываемых на военную службу, допустим, на сборном пункте у нас сдают одежду свою, мы комплектуем посылки. Эти посылки за счет средств федерального бюджета, за счет средств Министерства обороны, они отправляются домой. То есть тоже это все для граждан бесплатно, призывников я имею в виду. Статья 21. Право военнослужащего на обжалование неправомерных действий. То же самое для военнослужащих адвокат предоставляется бесплатно. Статья 22. Судопроизводство в отношении военнослужащих и право на получение юридической помощи, совершение нотариальных действий с участием военнослужащих и членов их семей. Здесь тоже такая обширная статья судопроизводства. Не буду на ней останавливаться. Если будет необходимость такая, то мы отдельно ее потом разберем. Статья 23. Это увольнение граждан с военной службы и право на трудоустройство. Увольнение то же самое, различные основания для увольнения, различные льготы. Надо смотреть и сроки, которые прослужил военнослужащий. Соответственно, от этого все отталкивается. И разница военнослужащие по призыву и по контракту. Тоже очень разница большая. Увольнение, я имею в виду статьи увольнения, права, выплаты. Все зависит от того, сколько военнослужащий прослужил. Правовая защита военнослужащих, граждан, уволенных с военной службы и членов их семей, является функцией государства и предусматривает закрепление в законах и иных нормативных правовых актах социальных гарантий и компенсаций указанных лиц и иных мер их социальной защиты, а также правовой механизм их реализации. Военнослужащие обладают правами и свободами человека и гражданина с некоторыми ограничениями. И все мы должны понимать, что ограничения у военнослужащих существуют.
Первый вопрос, я думаю, по правам и свободам военнослужащих мы кратенько разобрали. Я говорю, очень объемно этот вопрос, права и свободы. Будут вопросы, отдельно мы на них будем останавливаться. Третий, точнее, вопрос, это у нас дисциплинарная, административная и уголовная ответственность военнослужащих. Также мы знаем, что военнослужащие несут ответственность как дисциплинарную, как административную, так и уголовную. Защита государственного суверенитета и территориальной целостности Российской Федерации, обеспечение безопасности государства, отражение вооруженного нападения, а также выполнение задач в соответствии с международными обязательствами Российской Федерации составляют существо воинского долга, который обязывает военнослужащих быть верным воинской присяге, беззаветно служить народу Российской Федерации, мужественно и умело защищать Российскую Федерацию, строго соблюдать Конституцию Российской Федерации, законы, требования общевоинских уставов, беспрекословно выполнять приказы командиров, дорожить воинской честью, боевой славой и воинским товариществом, совершать воинское мастерство, содержать постоянной готовности к применению вооружения, военную технику и беречь военное имущество, быть дисциплинированным, бдительным, хранить государственную военную тайну, соблюдать общепризнанные принципы и нормы международного права, международный договор Российской Федерации. Это то, что обязан каждый военнослужащий Российской Федерации. Что касается дисциплинарной ответственности. Военнослужащий считается исполняющим обязанности военной службы в случаях, предусмотренных федеральным законом о воинской обязанности и военной службе. Значит, что касается федерального закона о воинской обязанности и военной службе, значит, он предусматривает также права, обязанности, также предусматривает, в каких случаях наступает дисциплинарная ответственность военнослужащих, основания, порядок привлечения военнослужащих к дисциплинарной ответственности, ну и содержит те позиции, по которым военнослужащий может быть привлечен к дисциплинарной ответственности. Военнослужащий, который привлекается к дисциплинарной ответственности, имеет процессуальные права, а именно давать объяснения, представлять доказательства и тому подобное. Не буду раскрывать сейчас это, тут очень много тоже. В качестве защитника к участию в производстве по материалам о грубом дисциплинарном проступке допускается адвокат. Полномочия адвоката удостоверяются ордером. Права военнослужащего, в отношении которого ведется производство по материалам о грубом дисциплинарном проступке, принимающего участие в судебном рассмотрении указанных материалов, устанавливаются федеральным законом номер 199 ФЗ о судопроизводстве по материалам о грубых дисциплинарных проступках. Значит, военнослужащий привлекается к дисциплинарной ответственности за дисциплинарный проступок, то есть за противоправное виновное действие, выражающееся в нарушении воинской дисциплины, которое в соответствии с законодательством не влечет за собой уголовной и административной ответственности. Военнослужащий привлекается к дисциплинарной ответственности только за тот дисциплинарный проступок, в отношении которого установлена его вина. За дисциплинарный проступок военнослужащим могут применяться виды дисциплинарных взысканий, такие как выговор, строгий выговор, лишение очередного увольнения из расположения воинской части, лишение нагрудного знака отличника, предупреждение о неполном служебном соответствии, снижение воинской должности, снижение в воинском звании на 1 ступень, снижение в воинском звании на 1 ступень со снижением воинской должности, досрочное увольнение с военной службы в связи с невыполнением условий контракта, отчисление из военной профессиональной образовательной организации или военной образовательной организации высшего образования, отчисление с военных сборов, дисциплинарный арест также может быть наложен на военнослужащего. Каждый тоже, я не буду каждый момент разъяснять, очень долго это. В принципе, основные моменты, вот, за дисциплинарные проступки, какие виды дисциплинарных взысканий к военнослужащим применяются, я раскрыл. Дальше давайте перейдем к административной ответственности. Военнослужащие, на которых распространяется действие дисциплинарных уставов, несут ответственность за административные правонарушения,
как правило, по дисциплинарным уставам, кроме правонарушений, за совершение которых ответственность наступает на общих основаниях. Допустим, военнослужащий управлял транспортным средством, ну и, допустим, не пристегнул ремень там или еще что-то, то есть он привлекается за данное административное правонарушение на общих условиях, то есть он выплачивает штраф, соответственно, докладывает это своему командиру, ну, дальше с ним проводятся беседы на недопущение данных нарушений в дальнейшем. Уголовная ответственность. Военнослужащие являются специальными субъектами преступлений против военной службы, предусмотрены главой 33 Уголовного кодекса, включая те из них, которые совершаются по неосторожности. В частности, военнослужащие являются специальными субъектами неосторожных преступлений против порядка управления военным имуществом и против порядка использования и эксплуатации военной техники. Военнослужащие являются, кроме того, субъектами неосторожных преступлений против личности, собственности, общественной безопасности и государственной власти, не связанных с военной службой, за совершение которых они привлекаются к уголовной ответственности на общих основаниях, либо как носители признаков иного, кроме военнослужащего, специального субъекта преступления. То есть понятно, что если военнослужащий совершил, там, допустим, убийство, либо какие-то действия с наркотиками, то он будет осужден на общих основаниях. Единственное, он будет направлен в исправительное учреждение специальное, которое для военнослужащих. В то же время военнослужащие несут уголовную ответственность на общих основаниях по некоторым видам преступлений, таких как хищение либо вымогательство оружия, боеприпасов, взрывчатых веществ и взрывных устройств. То есть они также будут нести за эти уголовные наказания, за эти нарушения они будут нести уголовную ответственность. Неисполнение военнослужащим приказа вышестоящего командира, отданного в установленном законом порядке, в определенных случаях влечет и уголовную ответственность. Статья 286, 332. Но это, как правило, касается неисполнения приказов в период боевых действий. То есть, если военнослужащий не захотел исполнять приказ командира в боевых условиях, то на него также распространяется уголовная ответственность. За неосторожное преступление, совершенное в исполнении незаконного приказа, подчиненный уголовной ответственности не несет. За такое деяние к уголовной ответственности привлекается только лицо, отдавшее незаконный приказ. Но приказ он должен выполнить, а потом его военнослужащий имеет право обжаловать. Ну, в принципе, уголовная административная ответственность, дисциплинарная, кратко тоже мы ее разобрали. Перейдем сейчас к вопросу номер 4. Социальная защищенность военнослужащих, членов их семей на период прохождения военной службы. Тут хотел бы немножко на истории остановиться. На протяжении всей истории государство не забывало тех, кто был готов пожертвовать жизнью за свое отечество и в многочисленных войнах. Из документальных источников известно, что воеводам, полковникам и сотникам, проявившим себя в боях, жаловались поместья раньше. Рядовые воины получали огороды и покосы, а также разрешение беспошлино торговать и ремесничать. Но основным их доходом было жалование хлебное, денежное, соляное, засечное и пороховое. Начиная с царствования Петра I в России складывалась устойчивая система правовых отношений между государством и служивыми людьми, определявшая положение военного человека в обществе и его статус. С именем Петра I связано открытие первых в России сухопутного и морского госпиталей, а также инвалидного дома для военнослужащих. В 1720 году Петр I впервые в истории государства российского ввел пенсии для офицеров, уволенных из армии в результате ранения или болезни, полученных во время походов. В 1722 году был разработан и вступил в силу законодательный акт, который получил название «Табель о рангах». Может быть, кто-то слышал, что был такой документ раньше, «Табель о рангах». В соответствии с ним каждый воинский чин
состоял под защитой государства и пользовался правами и привилегиями, соответствующими его рангу. В более стройном виде система социально-правового обеспечения военнослужащих русской армии сформировалась к концу XIX века. Так, например, лица, проходившие военную службу в офицерских должностях, обеспечивались денежным довольствием, пособиями, которые выплачивались чинам частей и учреждений, дислоцирующихся в местностях, где объявлена мобилизация, подъемными деньгами, выдававшимися в соответствии с полученным чином, прогонами, то есть путевыми деньгами. Они отпускались на оплату дороги от места жительства до воинской части, а при увольнении до места жительства. Порционами, которые представляли собой полевые и походные деньги, выдаваемые в соответствии с чином и должностью. Добавочными окладами, выдававшимися офицерами, призванными на действительную службу, отправлявшимися в действующие части. Льготным проездом, квартирным довольствием, особым довольствием, другими отпускными суммами на покупку верховых лошадей, седел, вьюков, на фуражное довольствие. Нижние чины, призванные на службу, обеспечивались содержанием и пособиями немножко меньшими. Во время военных действий жалование выдавалось им в виде усиленных окладов. После революции 1917 года в результате ухудшения экономического положения России существующая ранее система социального обеспечения военнослужащих была упразднена. В дальнейшем же ее положения были использованы в формировании законодательства РСФСР и СССР. В 1924 году был разработан, а в 1930 переработан Кодекс о льготах, преимуществах для военнослужащих российской армии и их семей. В довоенные годы вносились отдельные дополнения в действующий кодекс, но система льгот фактически оставалась прежней. Послевоенные трудные годы разрухи и восстановления народного хозяйства, а также в последующий после этого период холодной войны государство не забывало о социальном обеспечении человека в погонах. Перечень льгот фактически сохранился. Кроме того, добавились льготы генералам и офицерам, зачисленным в запас и увольняемым в отставку по состоянию здоровья или по возрасту. Прочие льготы, поощрения и награды. Военнослужащие освобождались от подоходного налога. Также действовало льготное начисление выслуги в период службы в отдаленных районах. Впервые было зафиксировано право получения жилищной площади из общего жилищного фонда местных советов. Расширялись льготы семьям военнослужащих, проходящих в срочную службу. В последующие годы Советом министров СССР утверждались положения о льготах для военнослужащих, военнообязанных лиц, уволенных с военной службы в отставку и их семей. После распада Советского Союза и образования российских вооруженных сил ранее принятые законы и нормативные акты СССР, регулирующие вопросы военного строительства и социальной защищенности военнослужащих, перестали соответствовать новым социально-экономическим реалиям. Это поставило военнослужащих и членов их семей в крайне тяжелое положение. Чтобы исправить сложившееся положение, в 1993 году был введен в действие пакет военных законов. Среди них центральное место и занял Федеральный закон о статусе военнослужащих, новая редакция которого вступила в действие с 1 января 1998 года. Я ранее говорил, что он основополагающий документ, который определяет права, социальные гарантии военнослужащих. Принципиальные положения российского законодательства о статусе военнослужащих заключается в том, что оно, во-первых, регулирует статус субъекта общественных отношений, на которого возложена обязанность по вооруженной защите Отечества. Статус военнослужащего охватывает общегражданские права и свободы военнослужащих, военно-служебные права, их ограничения, обусловленные спецификой военной службы, а также общегражданские, должностные и специальные обязанности военнослужащих. Во-вторых, в основу предоставления военнослужащим льгот и гарантий положен принцип компенсации за особый характер возложенных на них обязанностей по защите государства, который связан с необходимостью беспрекословного выполнения поставленных задач в любых условиях. Необходимым условием
успешного решения социальной защиты военнослужащих и членов их семей, я считаю, что это является системный анализ структуры и особенностей жизни военнослужащих. То есть необходимо знать, как каждый военнослужащий живет, что ему необходимо предоставить, что у него есть. Ну, то есть каждый командир обязан знать своего военнослужащего, его быт, какие проблемы, социальное прогнозирование изменения жизни военнослужащих. То есть сегодня ситуация такая, военнослужащий живет вроде бы хорошо, завтра изменились какие-то факторы, и у военнослужащего, допустим, там не хватает денежных средств, еще чего-то. Каждый командир должен это знать, регулировать, ну, соответственно, выбирать то, что должно, ну, то, что необходимо военнослужащему. Весь комплекс мер по социальной защите каждого военнослужащего, проводимый в Российской Федерации, можно распределить по следующим направлениям. Это нормативно-правовая база. То есть для того, чтобы четко определять, что необходимо, должна быть нормативная база. Далее должна быть защита экономических интересов военнослужащих. Это выделение категорий военнослужащих для первоочередной адресной помощи, совершенствование системы социальных выплат военнослужащим, радикальное решение жилищной проблемы военнослужащих, принятие и реализацию федеральной программы социальной адаптации военнослужащих, увольняемых с военной службы, и их трудоустройства. То есть одна из, ну, раньше была из проблем, это военнослужащие, когда увольнялись, они не знали, куда им можно было трудоустроиться. То есть не было такого, что ждали везде. Сейчас система немножко сложилась так, что каждый военнослужащий сейчас перед увольнением имеет право на переобучение на бесплатной основе. То есть он переобучается на определенные профессии, ну и, соответственно, дальше уже на эти профессии идет дальше работать. Государство нормативно-правовую базу обеспечило. У нас мы тоже в военкомате Республики Коми ведем военнослужащих, которые увольняются, переучиваются и, соответственно, потом устраиваются на гражданские должности. Потому что, допустим, в вооруженных силах должности такие, которых нету на, ну, по-русски говоря, на гражданке. Поэтому необходима данная мера. Включение в систему социальной защиты военнослужащих духовных ценностей тоже немаловажный фактор. Формирование в обществе уважительного отношения к военной службе, повышение ее престижа. Патриотическое воспитание подрастающего поколения. Реклама армейских традиций с подключением средств массовой информации. Радио, телевидение, печать, интернет и тому подобное. Сейчас это все развито. Раньше у нас более закрыто все было, никто ничего не знал. Сейчас можно и обратиться, и позвонить, и посмотреть фильмы. Ну, в общем, сейчас все, как говорится, на виду. Ну и немаловажный фактор социальной обеспеченности военнослужащих – это совершенствование системы управления. Межведомственное взаимодействие при решении вопросов социальной защиты военнослужащих, совершенствование системы и роли институтов социальной защиты, использование стандартов социального качества жизни граждан, систематическая экспертиза социальной защищенности военнослужащих, членов их семей. Ну и таким образом, опираясь на вот эту структуру социальной защищенности военнослужащих, а также на ее правовые основы, можно реально на практике обеспечить социальную защиту военнослужащих, членов их семей в условиях наших реалий. В принципе, сегодня, на сегодняшний день, я считаю, что у военнослужащих достойная пенсия, кто уволен был с военной службы. Она больше, чем порой ну не порой, в большинстве случаев она больше, чем у людей, которые не служили. Далее военнослужащему выделяется также жилье, поэтому я думаю, что социальные гарантии военнослужащих сейчас, в принципе, на хорошем уровне. Ну, что сказать, социальные гарантии компенсации, которые предусмотрены федеральным законом о статусе военнослужащих, устанавливаются самим военнослужащим и членам их семей. То есть члены семей военнослужащих также пользуются социальной защищенностью, установленная федеральными законами.
ну и другими законодательными актами Российской Федерации. Социальные гарантии и компенсации могут быть распространены и на других лиц и членов их семей указами президента Российской Федерации. Ну, допустим, если законодатель установил, что у нас к лицам, к членам семьи относятся это супруга-супруг, несовершеннолетние дети, дети старше 18 лет, ставшие инвалидами до достижения возраста 18 лет, дети в возрасте до 23 лет, обучающиеся в образовательных организациях по очной форме, и лица, находящиеся на иждивении военнослужащих. То есть вот это вот те члены семей, допустим, у кого-то родитель один, некому ухаживать за ним, соответственно, государство тоже обеспечивает его социальную защиту. Время нахождения граждан на военной службе по контракту засчитывается в общий трудовой стаж, включается в стаж государственной службы, государственного служащего и в стаж работы по специальности из расчета 1 день военной службы за 1 день работы. А время нахождения граждан на военной службе по призыву засчитывается как 1 день военной службы за 2 дня работы. То есть, если у нас граждане, которые прослужили год, у них засчитывается в трудовой стаж 2 года. Многие этого не знают, когда насчитывают пенсию, выходят на пенсию, насчитывают, почему-то этот год упускают. Но законодательно определено, что 1 год службы по призыву – это 2 года засчитывается стаж. Время прохождения военной службы военнослужащими на воинских должностях, связанных с повышенной опасностью для жизни и здоровья, засчитывается специальный трудовой стаж при установлении пенсии по старости в связи с особыми условиями труда или пенсии за выслугу лет, если указанные должности включены в соответствующий перечень. То есть есть перечни определенных должностей, если военнослужащий стоял на этой должности, то ему засчитывается льготный стаж. Далее, какая еще социальная защищенность именно членов семей? Супругам военнослужащих, граждан, проходящих военную службу по контракту, в общий трудовой стаж, необходимый для установления пенсии, засчитывается весь период проживания с супругами до 1992 года вне зависимости от мест дислокации воинских частей, а с 1992 года в местностях, где они не могли трудиться по специальности в связи с отсутствием возможности трудоустройства. То есть, это что значит? Допустим, военнослужащего перевели куда-то к месту службы, там супруга не могла никуда устроиться. Ну, соответственно, это все в трудовой стаж входит. Военнослужащим, проходящим военную службу в районах Крайнего Севера, приравненных к них местностях и других местностях с неблагоприятными климатическими и экологическими условиями, в том числе отдаленных или за пределами территории Российской Федерации, а также на воинских должностях, связанных с повышенной опасностью для жизни и здоровья, устанавливаются дополнительные социальные гарантии и компенсации. Военнослужащим и гражданам, уволенным с военной службы, ветеранам боевых действий на территории других государств, ветеранам военной службы, а также ветеранам, исполнявшим обязанности военной службы в условиях чрезвычайного положения и при вооруженных конфликтах, федеральными конституционными законами, федеральными законами и другими нормативными актами устанавливаются дополнительные социальные гарантии. То есть все знают, у нас есть федеральный закон о ветеранах, и там устанавливаются определенные льготы для тех, которые участвовали в боевых действиях, в конфликтах вооруженных, ну, и исполняли обязанности военной службы в условиях чрезвычайного положения. Правовые и социальные гарантии несовершеннолетним гражданам, обучающимся в общеобразовательных организациях и профессиональных образовательных организациях, реализующих дополнительные образовательные программы, имеющие целью подготовки несовершеннолетних граждан к военной службе, регулируются федеральными законами и иными нормативными правовыми актами. То есть это значит, что если несовершеннолетний гражданин учится в военном училище, в кадетском, то, соответственно, он пользуется всеми правами и льготами, как военнослужащий. Его бесплатно и кормят, и одевают. Я ездил в Нахимовское училище в город Мурманск. Там даже выдают ноутбуки каждому. То есть система социальных гарантий, прав и свобод военнослужащих сейчас довольно-таки обширна. Поэтому я думаю, что на сегодня и так времени мы много заняли.
Если какие-то возникают вопросы, если какую-то тему необходимо именно довести более подробно, необходимость есть такая, для того, чтобы вы довели ее для наших граждан, чтобы они больше знали про военную службу, по правам, обязанностям, свободам военнослужащих, социальной защищенности военнослужащих, то я всегда рад прийти, помочь, рассказать, объяснить, потому что я более сталкиваюсь с этими вопросами. Некоторые, сталкиваясь на сборном пункте, мы всегда проводим опросы, вы знаете, наших граждан с любых районов. Ну и многие, конечно, задают такие вопросы, они не знают социальные гарантии военнослужащих, то есть они не знают, что через определенное время службы по контракту, что им предоставят жилое помещение, они не знают, что пенсия льготная, то есть на сегодняшний день законодательством установлено 20 лет в льготном исчислении военнослужащий, если 20 лет у него есть право на пенсию. В льготном исчислении это что значит? Это значит, что если, допустим, у нас идет год за полтора, здесь ему необходимо 12,5 лет. В Воркуте, если он пойдет служить в Воркуте, соответственно, ему нужно прослужить 10 лет. Ну, вот, если так будем брать, человек у нас уходит по контракту где-то, 23 года, 10 лет, в 33 года он уже пенсионер. То есть он уже имеет пенсию минимальную. Минимальная пенсия в Воркуте хорошая, где-то, не знаю, сейчас на сегодняшний день, минимальная пенсия где-то, 1020 есть точно. Вот, поэтому социальных льгот много. Я знаю очень много военнослужащих, которые прослужили, у них достойная пенсия. В принципе, ничего плохого я в этом не вижу. И думаю, что от вас, от преподавателей ОБЖ, очень тоже многое зависит. Это доведение той информации. Потому что если гражданин информацию, наши дети, они не знают эту информацию, не знают, где ее подчерпнуть, соответственно, у них создается впечатление какое-то определенное маленькое, то есть они в своем мирку живут, а потом, когда узнают, уже становится поздно. Время проходит, может, кто-то бы из них стал, как мы говорим, настоящим полковником. Поэтому всем спасибо. Если есть вопросы, готов на них ответить.